Decent machinery, decent services. Contact us now. Decent Machinery обеспечивает надежность своих центробежных воздуходувок в условиях высокой запыленности за счет использования передовых систем фильтрации, прочной конструкции и легко очищаемых конструкций. Наши воздуходувки оснащены фильтрами, которые улавливают пыль и частицы, предотвращая их попадание в критически важные компоненты. Клиенты из таких отраслей, как производство цемента, деревообработка и горнодобывающая промышленность, сообщают о стабильной производительности и уменьшении проблем с обслуживанием наших воздуходувок. Как производитель-экспортер, мы предоставляем решение, обеспечивающее надежную работу в условиях повышенной запыленности. Decent machinery, decent services. Contact us now.